Валентина Мельникова. Стихи о любви. Для чего ты потрогала плечи мои? Для чего заглянула в глаза? Словно песня нежнейшая, речи твои. Кто ты? Фея? Колдунья? Шаловливая, сверхубийственная ягоза? Только нет мне дороги назад. Поворочила, помаячила, улыбнулась, скользнула, переиначила, покружила, подначила, порыбачила, наигралась ты вдоволь, как мячиком, завлекла, одурачила. Только снова хочу, как мальчик я, в эти сети. Назначь меня. Светло-серое небо с синеющими мазками. Как сказать другими словами? Ах, рассвет! Он на грани правды и чудесами. Посмотрите же сами. Канувшие в лету бывшие любимые, что о вас вдруг вспомнилось? Мир закончен, что ли? С кем-то повстречались вы, а кого-то бросили, чем-то занимались. Где ваша любовь? В чем тоска столетняя? Обо мне ли вспомнилось? Чем травила душу вам я, рябина яркая, стойкая до холодов? Что же делать? Но ведь грусть не вечна. Голубая блестящая даль, ты зовешь. Жгу я свечи и снимаю с лица вуаль. И хочу я открытым ликом целовать и смотреть на тебя. Сколько нежности в этом великом и простом. Я так ждал. Я люблю тебя. Не дари дорогие подарки, и букеты ты мне не носи. Я б хотела с тобою в рассветы, засыпая в обнимку в ночи. Я б хотела твоим светом озаряться, а ты моим. И любить бы все наши встречи в доме нашем. Ты свет мне включи. А пока просто в дверь постучи. Не смотрите вы так в дорогу, по которой ступаю я. Вы сказали мне много хорошего, только все же я не твоя. И не грейте меня речами, и не надо столь томных глаз. Обещаниями и мечтами, так они же у вас, при вас. Вы зажгите меня светом. Даже внешность тут ни при чем, а еще чем-то странным. В поэтах может быть эта странность в мужском, в этом сильном таком мужицком, в чем и сила, и ум, и стать. Не обетами покормите, не лучиною. Слово вспомнилось вдруг спасительное, и звучит оно так: гать. Чтобы было почем мне ступать.
Читала автор Валентина Мельникова.